Добрый день, мои хорошие! Вы на канале Светланы Лосевой, и это канал о вязании. Сегодня я хочу вам предложить связать вот такую очень оригинальную, стильную шапочку от бренда Ландре. Шапочка называется Роберто у них на сайте. И вот так она выглядит. Мы в точности повторим сегодня с вами узор этой шапочки. И, в общем-то, свяжем из бюджетного материала. Я предложу пряжу. Мы полностью с вами сегодня разберем вязание этой модели, и будет составлено описание, которое я выкладываю всегда под видео. Итак, у нас сегодня будет выбор пряжи, спиц. Я буду показывать последовательность вязания, и мы будем с вами еще к тому же рассмотрим, как нам связать подклад для такой шапульки. Очень красивая шапочка, она в разных цветах присутствует на сайте, в общем-то. И мне очень она нравится. Узор оказался несложный. Я подготовила эту шапочку, мастер-класс из толстой пряжи. Вот, это на зиму рассчитана шапочка. Очень теплая будет шапочка. Очень мне нравится, вот в таком светло-сером цвете моделька присутствует. Вот такой вот цвет, зелененький, светло-зеленый цвет тоже очень мило смотрится. Цвет фуксия очень интересно тоже смотрится. Белый цвет бесподобно смотрится, согласитесь. Вот такой еще вариант цвета. И вот такой вариант. Тоже вот такой цвет голубой. Очень симпатично. Вот такая модель, если ее приближать, узор очень хорошо видно. Я составила схему, вот так приближая, в принципе, все видно, да? Интересно смотрится узор. Кому интересно, я вот вам тоже приблизил картиночку, можете рассмотреть поближе. Так, мы будем практически петля в петлю вязать, как на данной модели, на оригинале. Вот, единственное, только я чувствую, что пряжа у меня толще значительно, потому что я рассчитываю, что это будет зимняя шапочка. Всем, кому интересна данная модельчика, остаемся со мной на канале и смотрим мастер-класс до конца. Итак, у нас сейчас выбор пряжи. Дорогие рукодельницы, я очень рада, что вы зашли на мой канал. Если вы впервые на моем канале, пожалуйста, не забудьте подписаться. На моем канале много интересных мастер-классов по вязанию спицами и крючком. И их будет еще больше. Вы будете узнавать о новинках моего канала сразу же. Не забудьте поставить лайк под видео. Это поднятый вверх пальчик. Ваши лайки повышают рейтинг видео. И это не пустые слова. И к тому же, так видео попадает в вашу папочку понравившихся, и вы никогда его больше не потеряете. Итак, девочки, для вязания шапочки я выбрала пряжу Alize Midi Super Lana серия. Турецкая пряжа, 25% шерсть. Остальное акрил. 100 грамм, 170 метров. И вот так выглядит у нас одно, так скажем, один раппорт, одно звено нашей шапочки с узором. Вот. И здесь вот у нас идет планочка, которая отворот делается вот так вовнутрь. Вот. И вот что получается. Вот такой вариант. То есть я сегодня с вами полностью связала, как убавки сделать, тоже показала. И даже вот как затянуть с помощью иголочки или как вам удобным способом тоже мы все проделали. То есть полностью, но в виде образца на одном раппорте. Также в сегодняшнем мастер-классе мы с вами разбираем, как поднять петельки для того, чтобы связать подклад. Я подкладик уже вам показала. Берем более тонкие ниточки, в тон, чтобы совпадали, такие же вот, как у меня в данном случае, серенькие. И вяжем подклад. Это зимняя шапочка, она должна быть толстенькая. Вот. Сама по себе ниточка толстая, но она еще должна не продуваться. То есть это реально теплая шапочка получается, очень красивая. Вот таким узором. Так,
Ну а сейчас наша с вами задача посмотреть схему, изучить, да, и, в общем-то, приступить к вязанию этого клинышка. У нас будет 6 таких клинышков в шапочке. Они все будут полностью повторять друг друга. Описание сейчас тоже посмотрим. Полностью я составила описание. Схема узора перед вами, девочки. 20 петель у нас ширина раппорта и 20 рядов высота раппорта. Мы будем вязать с вами полностью шапочку, один клин, так скажем, да. У нас будет измерение плотности, здесь смена спиц. То есть все это дело мы будем с вами сегодня очень внимательно разбирать. Есть такая особенность, что отворот у нас вяжется резинкой 2 на 2, но обратите внимание, что начинаем мы с вами вязать узорчик, когда резинка берется вот вторая лицевая, да? Отсюда идет раппорт. Повторяется, да, заканчивается тоже первый лицевой от резинки. Это очень немаловажно, чтобы совпасть, как в оригинале, чтобы узор плавно из резиночки, значит, пошел у нас в рост. Вот схема с условными обозначениями. Ну, как всегда, у нас горизонтальная черточка – это изнаночная, вертикальная – это лицевая, а вот эти вот все значки, может, новичков могут напугать. Это перекрещивание 4 петель направо. Здесь есть перекрещивание вот 3 петель налево. То есть вот эта верхняя черта показывает, в каком направлении идет перекрещивание. Но вы не пугайтесь, это очень легко сделать. Я сегодня вам очень внимательно, смотрите мастер-класс, все покажу, все расскажу, все нюансы мы с вами сегодня обговорим в этом мастер-классе. У нас будет составлено описание, которое я выкладываю под видео. Вот шапочка у нас на объем головы, на окружности головы 55-57 сантиметров и высота 24,5 по моим мерочкам получилось. Вы можете сделать высоту, какая вам там больше нравится, чуть-чуть связав несколько рядочков еще не так, как у меня, а чуть выше, да. Ну и здесь идет описание. Все убавочки я покажу, как мы будем делать. Покажу, как петельки для подклада поднимать. То есть все это есть. А почитайте вы сами описание под видео. Итак, давайте не будем больше тянуть время и приступим к вязанию. Итак, девочки, у нас будет вот такая схема для шапочки. Но вначале там идет отворот резиночкой 2 на 2. И я связала, он двойной, я связала 24 ряда резиночкой 2 на 2. И у меня, обращаю ваше внимание, использовались спицы для резиночки номер 3. Основной узор хочу вязать на спицах 3,5. Вот такая особенность. То есть резиночка получается очень тугая. Она вот так будет складываться. Здесь будет вывязываться подклад. Вот. А здесь у нас будет идти узор. Соответственно, это лицевая сторона. При переходе от резинки к нашему узору очень важно вот соблюдать такую последовательность. Здесь вот эти вот петли резинки должны красиво вписаться и продолжиться узором. Понимаете, такая специфика у данной модельки. То есть у нас должна быть резинка начинаться, раппорт начинается со второй лицевой петли резинки. Видите? Потом идут 2 изнаночные. Именно так у нас должно все быть. Тогда получится именно так вписаться, как у модельки. Вот. То есть вот у меня 22 петли на образце, 22 вместе с кромочными. Раппорт узора 20 петель. Вот, я показываю поворотными рядами. Вы можете как поворотными вязать, так и, скорее всего, вы будете на круговых спицах вязать, но суть от этого не меняется. Также берете спицы номер 3 и вяжете резиночку тугую-тугую, да, потом она вот так складывается, и здесь получается двойная шапочка, да, здесь подклад будет вязаться ниточками более тонкими, чем основное вязание. Итак, теперь у нас спицы номер 3, и мы вяжем с вами один раппорт узора, узор номер, значит, у нас идет ряд номер 1
И начинается он, как я сказала, с резиночки. Вот эта вот резиночка лицевая, вторая резинки. Итак, у нас идут 4 лицевые. Первый ряд узора. 4 лицевые. Разворачиваем петельки так, чтобы они лежали правильно, лицевые. Обращаю на это ваше внимание. Неважно, как вы вяжете бабушкины, классические, поворотными рядами, либо вы круговое вязание, петельки лицевые всегда должны правильно разворачиваться. Так, далее у нас идут 3 изнаночные. Затем 2 лицевые. Изнаночная. Затем идут 4 лицевые. 1, 2, 3, 4. Затем идет изнаночная. 2 лицевые. И раппорт заканчивается 3 изнаночными. 1, 2, 3. И смотрите, это раппорт узора. Затем у вас все повторяется снова, как я вам говорила, один в один в петлю. Это я говорю для начинающих, а то потом будет путаница. И у нас с вами идет кромочная, которая вяжется изнаночной. Возможно, у вас этой кромочной не будет, если вы поворотными вяжете. Так, изнаночные ряды мы вяжем, как смотрят петли. Если вы вяжете поворотными, то же самое к вам относится, да? То есть вы вяжете, как смотрят петли. Третий ряд узора вяжем. Значит, у нас идут с вами сейчас перекрещивание 4 петель направо. Снимаем 4 петли на правую спицу. И у нас с вами 2 петли первые за работой остаются. Я их вот так снимаю сзади, левой спицей снимаю, высвобождая при этом вот эти вот 2 перед работой, которые следующие. И вот так с помощью правой спицы возвращаю их на левую. У меня получился перекрест, видите? Перекрест 4 петель направо. И все 4 провязала лицевыми. Затем идут 3 изнаночные, 2 лицевые, изнаночная. Затем снова то же самое, 4 петли перекрещиваем направо. Снимаю 4 петли на правую спицу. Первые 2 за работой остаются. Следующие 2 высвобождаются. И с помощью правой спицы я их возвращаю на левую, но только они становятся первыми. И все 4 мы вяжем лицевыми. Затем у нас идет изнаночная, 2 лицевые и 3 изнаночные в раппорте. Затем раппорт снова повторяется. Кромочные у вас, возможно, ее нет. Я не буду даже называть про кромочные. Мы вяжем образец. Так, 4-й ряд вяжем, как смотрят петли. 5-й ряд узора. Вяжем следующим образом. 4 лицевые, 3 изнаночные, 2 лицевые, изнаночная, 4 лицевые, изнаночная, 2 лицевые и 3 изнаночные. Раппорт повторяем. 6-й ряд вяжем, как смотрят петли. У нас с вами 7-й ряд. Вяжем. Значит, сейчас перекрещиваем 4 петли направо. Первые 4 петли перекрещиваем направо. Меняем петельки местами, как я уже говорила. Первые за работой, следующие 2 перед работой. Поменяли их местами, провязали как 4 лицевые. Затем идут 3 изнаночные. Затем идут 2 лицевые, изнаночная. Снова 4 петли перекрещиваем направо, то есть опять направо. Тут везде, в принципе, направо почти. Так, перекрещиваем эту косичку. 2 первые за работой, следующие 2 перед работой. Поменяли местами, провязали 4 лицевые. Затем у нас идет 1 изнаночная, 2 лицевые и 3 изнаночные. Раппорт связан. 8-й ряд вяжем, как смотрят петли.
9 ряд у нас с вами вяжется. Начинается раппорт 4 лицевые, затем 3 изнаночные, 2 лицевые, изнаночная, 4 лицевые, изнаночная, 2 лицевые, 3 изнаночные. Раппорт связан. 10 ряд вяжем, как смотрят петли. 11 ряд у нас с вами, девочки. Вяжем раппорт. Опять коса наш перекрещивается направо. 4 петли снимаем и меняем местами. Первые 2 за работой, следующие 2 перед работой. Поменяли, провязали 4 лицевые. 1, 2, 3, 4. Дальше опять идут 3 изнаночные. А вот сейчас важный момент. Будем менять с вами 3 петли следующие налево. Снимаем 3 петли. Первые 2 лицевые перед работой, изнаночная за работой. Завели ее туда и провязали как изнаночная, 2 лицевые. Затем перекрещиваем следующие 4 петли, тоже, но направо. Так вот, мы снимаем 4 петли. Первые 2 за работой, следующие 2 перед работой. Поменяли их местами, перекрестили, провязали как 4 лицевые. Следующие 3 петли перекрещиваем направо, снимаем 3 петли. Первая изнаночная за работой, 2 лицевые высвобождаются перед работой, одеваем их на левую спицу и вяжем как 2 лицевые изнаночные. И дальше идут 3 изнаночные. Раппорт связан. 12 ряд у нас как смотрят петли. 13 ряд вяжем. Первые 4 лицевые вяжутся. 1, 2, 3, 4. Затем идут 4 изнаночные. 1, 2, 3, 4. Затем наши 4 петли лицевыми не оказались, перекрещиваются направо. Снимаем 4 петли. Первые 2 за работой, следующие 2 высвобождаются перед работой и вяжем их как 2 лицевые и еще 2 лицевые, которые за работой провязали. Следующие 4 петли также перекрещиваем направо, меняем их местами. Снимаем 4 петли на правую спицу, первые 2 за работой, следующие 2 перед работой. Поменяли их местами и провязали как 2 лицевые и за работой тоже 2 лицевые. Все, 4 изнаночные остались в раппорте, вяжем их. Раппорт связан. 14 ряд у нас будет вязаться, как смотрят петли. 15 ряд. Сейчас в нашей жгуте будет перекрещивание снова 4 петель направо. Первые 2 за работой, 2 следующие перед работой. Поменяли их местами и все 4 провязали лицевыми. Мы уже это много раз делали, да? Так, дальше у нас идут с вами 3 изнаночные. 1, 2, 3. А следующие 3 петли мы перекрещиваем с вами направо. Меняем местами изнаночную и 2 лицевые. Снимаем 3 петли на правую спицу. Изнаночные за работой у нас. Высвобождаем 2 лицевые и переснимаем их на левую спицу с помощью правой. И далее у нас вяжутся первые 2 лицевые, изнаночная. Затем у нас 4 петли перекрещиваем направо. Следующие 4 петли, да, то есть мы их снимаем и меняем местами, как мы уже это привыкли делать. Первые 2 за работой, следующие 2 высвобождаются перед работой. Мы их поменяли местами, провязали как 2 лицевые перед работой, 2 лицевые за работой. Затем 3 петли перекрещиваем налево.
следующие, да, то есть вот эти 3 петли снимаем, опять у нас 2 лицевые перед работой, изнаночной за работой, аккуратненько ее возвращаем, она у нас будет теперь первая, да, и мы провязываем изнаночная, 2 лицевые, и остались в раппорте 3 изнаночные. 16 ряд вяжем, как смотрят петли. 17 ряд у нас идет с вами. Вяжем 4 лицевые, 3 изнаночные, 2 лицевые, изнаночная, 4 лицевые, изнаночная, 2 лицевые, 3 изнаночные. Раппорт связан. 18 ряд у нас как смотрят петли вяжется. 19 ряд вяжем. Первые 4 петли перекрещиваем направо. Снимаем 4 петли, да, на правую спицу. Первые 2 за работой, следующие 2 высвобождаются перед работой. И вяжем как 2 лицевые перед работой и оставшиеся 2 изнаночные за работой. Затем вяжем 3 изнаночные, 2 лицевые, изнаночные. Сейчас 4 петли перекрещиваем направо. Снимаем 4 петли и меняем их местами. Первые 2 за работой, следующие 2 перед работой. Вяжем все 4 лицевыми. Остались изнаночная, 2 лицевые, 3 изнаночные. Раппорт связан. 20 ряд вяжем, как смотрят петли. Теперь хотела бы вам сказать, девочки, что в этом раппорте, в этом нашем узоре с косами 20 рядов раппорт составляет в длину, высоту. Вот. Затем идет повтор с первого ряда. То есть, по сути, мы сейчас будем с вами вязать снова первый ряд. То есть, у нас с вами будет идти 21 ряд, равный первому ряду. Затем у нас будет 23 ряд идти равным третьему ряду и так далее. 25 ряд равен пятому ряду. В общем, вы поняли смысл, да? Поэтому показывать я вам не стану, как это вот мы все повторим, да? Скажу еще, значит, мы повторяем с вами еще один раппорт, высоту. Полностью повторяем еще один раппорт, высоту. Девочки, я уже, как вам сказала, связали еще один раппорт полностью, да, то есть еще 20 рядов. Сейчас у нас с вами 40 рядов связано узором от резинки. Вот так это выглядит. Наша задача сейчас узнать, достаточно ли нам длина нашего модельки, да. Для этого надо сделать влажную тепловую обработку образца, вот, и мы точно будем знать, продолжит ли нам еще немножечко узор, либо уже достаточно и надо делать убавки. Итак, наш образец лежит, и мы его горячим паром обдаем. Обдали, да, тянем его по горизонтали, тянем его по вертикали во влажном состоянии. Очень хорошо тянем, все, не переживайте, что вы там что-то перетянете. Ни в коем случае не надо наши косы отпаривать, ни в коем случае. Они должны у нас быть рельефными. Мы их горячим паром. Все, вытянули, так, потянули, оставили сохнуть узор. Сейчас наша задача с вами, девочки, сделать размеры, померить плотности вязания нашего полученного. Итак, нас будет интересовать узор прежде всего. Так, потому что резинка сама по себе должна быть тугая. Измеряем, значит, нашу ширину образца. Расправили. Кромочные участвуют, да, кромочные участвуют. Расправили, прикладываем. Так, кромочный участвует 10,5.
у меня получается 10,5 сантиметров раппорт узора вместе с кромочными. 22 петли набирали вместе с кромочными, делим на 10,5 сантиметров, получаем плотность 2, почти 1/10, так и запишем. То есть в 1 сантиметре у меня получается 2,1 петли умещается. Это очень важно при наборе, при определении размера головы. Так, теперь что касается длины. Также нас интересует сейчас вертикальная плотность. Это я уже, значит, отворот вот так подвернула. У нас вот так будет отворот вовнутрь. И здесь будет подклад привязываться. Вот, потому что это теплая зимняя шапочка, и она будет двойная, как я уже говорила. Да? Сейчас мы с вами измеряем высоту связанных вот этих двух раппортов. Так, измеряем высоту двух раппортов. У меня получается 17 сантиметров. Нет, вру, девочки. Ну да, в принципе 17 сантиметров получается. 40 рядов 17 сантиметров. Давайте 40 делим на 17, получается 2,35. Давайте также запишем. То есть в 1 сантиметре 2,35 ряда. Это плотность по вертикали для нашего узора. Ну что я хочу сказать. Если мы сейчас измеряем шапочку так, как она будет носиться, то есть сделаем отворотик, вот, и измеряем, что у нас получается в натуре, да, получается 21,5 сантиметра, 21,5 сантиметра у меня вот получилось. И я считаю, что достаточно надо уже делать убавки. Я думаю, что шапочка будет 24-25 сантиметров в высоту. Она с макушечкой, то есть макушечка у нее все-таки там проглядывает высокая. Но вы делаете по своему там желанию, девочки. Я вот лично так считаю. Так, давайте сделаем убавочки с вами, девочки. Будем стараться вязать убавки по узору, но будем провязывать по 2 вместе. То есть вот если на нас смотрят 2 лицевые, мы вяжем 2 вместе лицевой. Далее опять 2 вместе лицевой. Вот 2 изнаночные, вяжем 2 вместе изнаночные, да. Смотрите, дальше у нас идут опять, ну давайте сделаем 2 вместе, пусть будут изнаночные. Затем у нас идут 2 вместе лицевой. Ну, получается снова 2 вместе лицевой. 2 вместе лицевой. 2 вместе изнаночной пусть будут. 2 вместе лицевой. И 2 вместе изнаночной. Вот так у нас распределились петли нашего раппорта. Вот, кромочная. То есть это была первая убавка. Следующий ряд убавки не делаем. То есть он у нас идет, как смотрят петли мы вяжем. Следующие убавки идут в следующем, значит, нашем ряду. То есть мы связали один ряд убавок, затем ряд без убавок. Сейчас опять делаем убавки. Значит, по раппорту вяжем опять-таки 2 вместе лицевой, 2 вместе изнаночной. 2 вместе лицевой, 2 вместе, пусть будет изнаночной. 2 вместе лицевой. Так распределились убавки в раппорте. Вяжем. Следующий ряд идет без убавок. Следующий ряд убавок идет у нас. Третий ряд убавок идет. Вяжем 2 вместе лицевой, 2 вместе лицевой и так далее. Все по 2 вместе лицевой делаем. И если вы хотите сделать еще один ряд убавок, можете его сделать в следующем ряду. А если достаточно вам уже, сколько петелечек осталось, да, то есть у нас вот в раппорте сейчас осталось, получается, ну вот 3 петли, да, то есть от раппорта. 2 петли от раппорта. Вот. То есть, когда у вас на спицах остается 10-15 петель, в принципе, можно макушечку затягивать. Она должна быть немножко пышной. Вот. Это на мой взгляд. То есть, вот, в принципе, все. Вот такая у нас получается шапулька. Да? И наша задача сейчас еще подклад
покажу вам, как подклад сделать. Оставшиеся петли я отрезаю ниточку, обычно отрезаю ниточку, вот, на иголку, и все петли на иголку собираю и затягиваю концом, да, вот и все. Туго затягиваю вот здесь вот макушечку. Это так всегда я делаю. Вы можете любым удобным для вас способом сделать. Вот. Таким образом, девочки, моя длина шапочки, еще один рядочек, да, я связала, у меня получилась длина шапочки 24,5 сантиметра. Я уже подворот сделала. Вот. Для подклада нужна ниточка тоньше, чем эта ниточка. Вот. Сейчас я покажу, какой я рекомендую. Сейчас нас интересует, как связать подклад. Для подклада любую под тон подходящую пряжу подбираем. Да? То есть я могу вам предложить, девочки, тоньше пряжу. Смотрите, вот у меня есть пряжа Савонна. И это турецкая пряжа, 50 грамм, 175 метров, 100%. Следующая пряжа, которую я хотела предложить вам, смотрите, называется Бомбино, той же фирмы турецкой. И это 50 грамм, 160 метров, вот она у нас. Цвет у нее интересный такой, светло-серый, называется Бомбино. Бомбино плюс она называется, вот Бомбино плюс Wool Etro-Fit. Вот такая вот название интересное, Etro-Fit. Etro-Fit. Etro-Fil. Фил. Дальше у нас Etro-Fil Савонна, опять-таки, такой вот цвет сероватый, который я вам показывала, 50 грамм, 175 метров. То есть они вот так отличаются, да. И еще очень часто я ее рекомендую. Alize Lana Cotton, 160 метров, 50 грамм. Вот одного моточка вам вполне хватит, чтобы связать подклад. Состав у нее 26% шерсть, 26 хлопок, 48 акрил. То есть хороший состав. Так. Ну, я вот взяла вот эту вот Etro-Fil Бомбино. Вот, сейчас вам просто показать. Вы, пожалуйста, можете вообще любую свою брать, да. Так, вязать я буду, наверное, спицами номер 3 подклад. И делать как? Нам надо поднять петельки. То есть вот мы перевернули нашу шапочку, да, и вот с этого края я буду сейчас вам брать набор делать. Поднимаем петельки. Следующим образом на спицу вот сюда, вот смотрите, вы видите, да, вот так у меня выглядит изнаночный край, а это вот лицо, да. Я вот так беру и сюда вот так просто всовываю спицу тонкую. Вот видите, поднимаю за край. Вот что получается. Вот подняли сейчас 22 петли, как у меня и было при наборе. Надо посчитать, конечно же, сколько здесь поднято. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Значит, одну еще я не подняла одну. Вот сюда еще 21 край. Все, теперь 21 переворачиваем. Ах, вот это вот кончик, он тут совсем не нужен. Ну ладно, мы его потом заделаем. Так, и берем нашу ниточку. И что мы с вами делаем? Мы вяжем с вами, хотите лицевую гладь, хотите резиночку 1 на 1. Без разницы, девочки. Вот эта крайняя петелька, крайне тугая. Так, и вяжем. Ну, давайте свяжем. Мне кажется, вот более приемлемо, более эстетично будет смотреться лицевая гладь. Более, так скажем, резиночка 1 на 1 приемлемый вариант. Давайте лицевая свяжем. Я бы себе резиночкой связала, потому что дополнительно будет обхватывать головку. Это очень хорошо. Так, лицевая, изнаночная.
лицевая, изнаночная, лицевая, изнаночная. Довольно туго вяжется. Ну, сами понимаете, лицевая, изнаночная. Перевернули, вяжем, продолжаем. Кромочная, ну, у вас будет это круговое вязание, и так и вяжем. Хотите, вяжите лицевую гладь подкладочку, хотите резиночкой, хотите резиночкой 2 на 2. То есть тут, в общем-то, вариантов море, сколько хотите. Расчет у нас с вами будет совсем простой, девочки. Мы с вами определили плотность, да? Вот она у нас в 1 сантиметре 2,1 петля, да? И, в общем-то, нам надо, чтобы у нас было 6 раппортов по 20 петель. То есть мы с вами 6 умножаем на 20, это 120 петель в наборе должно у нас участвовать. И мы поделим на 2 и 1. То есть нашу плотность полученную. Получится вот 57 сантиметров. Именно к этой величине я и стремилась. То есть если у меня объем головы 56, 55, 56, но с учетом толщины пряжи, да, с учетом того, что у нас будет подклад, необходимо сделать небольшое такое, значит, ну 1 сантиметр вот я прибавила, да, на подкладик идет у нас. Эта толщина по всей длине шапочки распространяется, это нормально. Вот. Что теперь? Собственно, по величине, по длине мы тоже с вами 2,35 это у нас вертикальная плотность, да, и если я планирую, что у меня шапочка, предположим, 24,5 сантиметра, вот у меня получилось на 2,35, то это должно быть 58 рядов связана моя шапочка. Это шапочка с отворотом, да, то есть у нас же двойной отворот, мы 24 ряда вязали, да, то есть вот смотрите, 58 рядов, да, 58 рядов, вот. И шапочка 24 ряда у нас отворот вязался, 24 делим на 2, это 12 рядов. Плюс мы вязали с вами, получается, 40 рядов, это узором. Потом пошли прибавки, 6 рядов. Убавки, то есть 6 рядов на убавки у нас добавилось. И получилось вот как раз 58 рядов. Наша чистая длина шапочки. У нас все совпало и по вертикальной плотности. Аналогичным образом вы будете считать и для своей шапочки. Это материал можно использовать как учебный материал. На примере вот этой шапочки вы можете вязать любой свой образец, любой узор использовать и также сделать расчет. То есть это как бы вот учебный материал у нас получился 2 в 1, да, и конкретная шапочка, и как учеба, да, с применением плотности, с вывязыванием образца узора. Конечно, вам, возможно, не понадобится вывязывать такой большой клинышек, прям целиком повторяя полностью шапочку. Достаточно будет раппорта связать, да, и там вы сможете посчитать и длину, то есть вертикальную плотность определить, и горизонтальную плотность. И на примере вот небольшого образца, в принципе, связанного, можно будет сделать предварительные расчеты любой шапочки, связанной любым узором. Вот. Девочки, собственно говоря, у нас все с вами хорошо получилось. Я сейчас вам желаю удачи, желаю вам связать эту шапочку, любой пряжу берите, любой цвет выбирайте. Эта пряжа очень мягкая, я ее не случайно выбрала, она не будет колоться, это очень для меня важно. Вот, я не люблю колки всякие, и она очень дешевая. Обычно шапочки вот, мне лично за сезон надоедают, и я хочу на следующий сезон новую, да, и не жалко. Такую шапочку относишь зимой, да, на следующий сезон купишь другую, свяжешь другую шапочку, правильно? А так, смотрите, она будет очень толстая и очень теплая. Вы можете подклад даже такой же пряжи связать, не обязательно более тонкой, только спицы берите, как вот для планки, 3
троечку берите, и вот тоже вяжите резиночкой, вот она будет хорошо вам стягивать головку, вообще еще будет супер, вообще не будет продуваться. Она и так-то уже плотненько связана, да, а если вы еще такой же толстый, сделайте подкладик, резиночка, наверное, 1 на 1 лучше, а может вообще, ну, лучше резиночка, чтобы потуже, все поплотнее было, все хорошо было. Она потом все равно растянется. Короче, девочки, куча рекомендаций. Выбирайте сами для себя приемлемый вариант. Вот. Я желаю вам удачи, чтобы все у вас получилось. До новых встреч!